Здравствуйте, меня зовут Адильбекова Жанар, я ваш лечащий врач, и сегодня я вам проведу станцию аускультации легких. Здравствуйте. Итак, первым делом мы определяем характер кашля и дыхание при внешнем осмотре. Кашель сухого характера. Далее мы проводим аускультацию в симметричных участках, то есть начинаем мы с верхушек легких, симметрично справа. Просим пациента дышать. И слева. Врач должен стоять справа от пациента. Далее по средней ключичной линии мы высушиваем в области второго межреберья. Справа и слева. Высушиваем в области третьего межреберья. Справа и слева. В области четвертого межреберья. Справа и слева. В области пятого межреберья. Справа и слева. В области шестого межреберья справа и слева. Далее высушиваем в симметричных участках на боковых поверхностях. Также врач стоит справа от пациента, но можно наклоняться влево для того, чтобы высушивать левую сторону. Просим пациента поднять руки. По средней подмышечной линии в области шестого межреберья начинаем высушивать справа и слева. В области седьмого межреберья по средней подмышечной линии справа и слева. После этого просим пациента повернуться и высушиваем в симметричных участках сзади. Далее первым делом высушиваем над лопатками справа и слева. Далее высушиваем в межлопаточной зоне по паравертебральной линии. В области на уровне третьего межреберья справа и слева. Далее мы высушиваем на уровне пятого межреберья справа и слева. Далее мы высушиваем в подлопаточной области по лопаточной линии на уровне седьмого межреберья справа. Просим пациента дышать. И слева. И последнее высушиваем на уровне восьмого межреберья справа и слева. Далее проводим свободную аускультацию. Цель свободной аускультации – это более точное обнаружение и уточнение побочных дыхательных шумов. Далее высушиваем. Далее мы подсчитываем частоту дыхания. Для этого фонендоскоп ставим на область дыхательного шума и подсчитываем в 1 минуту. В норме частота дыхания 16 минут. Так, далее даем определение и характеристику дыхания. Так, у данного пациента дыхание жесткое. Далее определяем характеристику дыхательных шумов. Прослушиваются мелкопузырчатые влажные хрипы. После этого даем заключение для этого пациента. Просим повернуться. Итак, наш предварительный диагноз – это внебольничная правосторонняя пневмония, неосложненная форма, средней степени тяжести и острое течение. На момент осмотра у пациента дыхательная недостаточность нулевой степени. На этом все.